Хороший мастер чаще бесит, чем удобный. Удобный говорит: да, сделаем, да, нормально, да, не проблема. Хороший говорит иначе: нет, так делать нельзя, нет, это слабое решение, нет, потом именно здесь и начнутся вопросы. В этот момент многим кажется, что мастер сложный, но удобный удобен только до первой проблемы, до первой трещины, до первой претензии. Потому что в ремонте любят тех, кто не портит настроение заранее. А виноватым потом становится тот, кто был последним. Иногда самое честное «нет» и есть самая сильная защита вашего результата.